Хвилина. Хвилина. До конца игры. Арсенал. Кидок. Да, наикращий гравец матча сегодня все-таки Андрей Иванов. Вратарь команды Мегамол. Он сегодня тянул почти все. И даже шайба в незащищенное место попадала. 24 секунды. Нежинский лад, перекопление, очень важно тут. 15 секунд. Не меняет на полевого, продолжает игру. Ну да, тут потребуется. 5 секунд. 4. 3. 3-2 перемагає Арсенал. 3-2. Арсенал. Дуже важлива перемога. О! Вболівальники. Діадема Тірас уже ручки не потирают. Ну и обеспечил, обеспечил себе выход в финальную пульку, так как отставание Тираса там 4 очка. 10 было у Арсенала, становится 13. Спартак, Маяк и Арсенал. Известны у нас участники финальной пульки. А вот в матче Тирос и Диадема будет решаться теперь путевка в финальную пульку. Дуры цикава. Благодарим Гравсив. Ну, Мегамол меня сегодня приятно сдывал. Это просто шикардос. Классная игра. Выигрывает 2-0. И волевая перемога. Сегодня волевая перемога Арсенала. Поступаешь. дуже складно было. Ну, сегодня Мегамол продемонстрировал. Алексей, вот, все мне, Алексей, Алексей. Класс, класс. Так, и сейчас Винницы у нас. 22,52. 22,52. Счастливо. Для ролика, говорю, до новых встреч. Плюс 3 внутри у нас. Ей 14. Ну и там подкиньте еще, если вам все. Подобает